Такой у нас сегодня хороший денек. Я разрубила вот такую тыкву. 30 октября. Дальше ноябрь. Надо выбрать семечки с тыковки. Ну и скормить ее хозяйству. На хлеб я себе оставила такую тыковку. Я пеку из тыквы хлеб. А это семечки можно посушить. Можно на семена оставить. Такая тыква большая. Это называется серая волжская. Вот. Все, уже делать нечего. Осталось розы укрыть. Но розы еще укрывать рано. Еще стоит совсем теплая погода. А то будет беда. У нас рано еще. Такая вот тыква. Семечек в ней не очень много. Пустотелая. Те мои маленькие, вот эти серия малышка, они более такие яркие. А это я в фикс прайсе покупала семена. Там 5 рублей, что ли, семечки. Ну вот, несколько тыкв. Но они не все зашли, естественно, как всегда. В этом году я много тыкв разных зачем-то понабрала. Купила и выписала. О, вот такая тыква. Я одну уже посушила. Все. Сейчас будем деревья распиливать. В прошлом раз мы поспилили деревья, посформировали их. Получилось хорошие такие деревца, аккуратные. Вот, следующая барыня. Ну, правда, барыня. Такая прямо полные семечки такие, вызревшие. Смотрите, я их высушу. Зимой можно будет их поесть. Семечки, они тоже говорят, полезно. О, сколько. В этой половинке больше семечек. Еще капусту не срубили. А солнышко светит. Ну, хотя морозцы были, теперь сочная будет капуста. Да нет, лишь бы она не промерзла до хряпки. Но вроде бы она не промерзла. Все, сейчас это курочкам сварим, отдадим мякоть. Какие пустотелые семечки. Эти вот семечки раньше собирали. Прямо вот собирали. Они как были глистогонные. Но они и сейчас есть. И как-то мужчинам им рекомендуют по мужской части эти семечки, потому что на рынке покупают мужчины. Но все об этом знают. Вот. Ну, прям такие большие, хорошие. То из маленьких они небольшие, не тыквенные. Кабачковые, они уже не так они полезны. Можно их, конечно, тоже съедать, как семечки, но они
не полезные. А вот тыквенные, да. Тыквенные очень полезные. Вот, видите, прямо гнездо какое-то семечек этих. И все полные. Не попадаются экземпляры такие пустые. Не налились. Это мы не будем бросать. А вот эти... Ну, сейчас я доберу уже. Сегодня это аж раскололась семечко. Либо уже прорастать собралась. Вот. Все, такая тыковка. Тыковка. Ну вот с такой огромадной тыквы, 2 половинки. Ну, у меня не очень много получилось семечек. Видите? Ой, стреляли. Надо подобрать. Совсем немного. Их промыть и просушить. Сушилка моя сейчас работает. Вся она в режиме у меня стоит. Там пастила из яблок. Очень вкусная получается. Можно потом цукаты сделать. Я в том году делала цукаты. Но это бледновато тыковка. Хотя можно ее попробовать на вкус, эту волжскую. Ну-ка, можно попробовать. Какая она. Она, кстати, очень сладкая. Какая она сладкая. Серая волжская. У нее вкус дыни недозрелой. Угу. Прямо вкусная. Вкусно. Семечки промоем и подсушим. Не сняла, как рубили капусту. Столько капусты пока что. Это не вся капусточка. Барик, пойдешь с нами? Какая чудная погода. Какая чудная погода. Сейчас принесла я горшки. Сейчас я выкопаю петрушку. Ой, так вот выкопаю петрушечку. Горшочек. Рубим капусту. Хватит уже ей сидеть. Так, сейчас под корешок я ее обрублю. Так. Установить надо, да? Не срубишь сразу. Какой у нее корешок. Классный корешок. Да. Вот так. Вот так. Трещит. Трещит. Давай, давай, давай. Еще никак. Ну надо. Отделились корешки. Отделились. Хотела прямо с землей ее посадить.
Ну, не знаю, что получится. А может и не получится. Может, другой горшочек придется. Может, вот в этот горшок. Чего не знаю, что делаю. Видно там что-нибудь. Солнышко. Камера. Такая петруха. Ой. Ну-ка. Тут будет тесновато. Вот так. Так. Там дырочки у меня есть. Если что, питаться она будет. Не вылазь. Подружка, не вылазь. Петрушка. Моя подружка. Вот так. Красота. Красота. О, сиди, дорогая. И в этом горшке хорошо тебе. Так. Ну что. Вот это за зиму. Может быть, и вымерзнет петрушечка. Видите, какая грядочка. Может быть, она и вымерзнет. Вот. Ну, а это чудесный мой горшок. Капусты еще только вот срубили немножко. Немножко. Сейчас вот здесь костер будем. Вот эти вот пожгем веточки. Вот это сейчас это взошла у меня гвоздика турецкая, я посадила. Ее сажают в марте, ой, в мае, а я посадила ее вот в сентябре, поздно. Но она вышла, она сидит прекрасно, она перезимует, но только будет ли она цвести. Ее сажают на другой год, чтобы она цвела. А так она двулетка, она... Ну и здесь вот сейчас тоже надо выкопать вот такую петрушку. Тоже она здесь не нужна. Красота это, да? Красота. Это вообще какой-то цветок вырос непонятный. Так. И вот осталась у нас вот эта капуста. Так, все тут видно. Ага. Вот эта капуста осталась. А вот это место наше неурожайное. Мы засеяли, засыпали соломой. Вот такой. Пусть она здесь разводит всяких разных червячков, жучков, чтобы она была попитательней. Может быть, вот от этой высокой груши так происходит. Но здесь урожая нет ни от чего. Вот. Ну, осталось вот здесь капуста. Муж уже приехал с тележкой. Сейчас иду. Так. Ручка выключу. Догорает наш костер. Капусту убрали. Но листва осталось. Еще курочкам будем собирать. Вот. Там вдали тоже костер разожгли. Все, огород убран. Денечек сегодня. Вообще 30 октября, последний день осени, можно сказать. Не осени, а октября. Осень-то еще ноябрь, да. Березка вдали золотая. Вот это большое дерево. Это груша-дичка. Это сажал мой прадед. Уходил на войну и посадил это дерево. И сказал, что я приду с войны и привью ее. Будет хорошая груша. Так и она осталась дичка.
с войны. Прадед не вернулся. И до сих пор она сидит, никто ее не трогает. Это разделяет она межу нам. Так. Ну, парень, отстань. Что ты ко мне пристал? Иди гуляй. Все, солнышко заходит вот так вот. Прям вообще солнышко. Сегодня солнечный, хороший день был. Много пожгли. Опилили деревья так хорошо. Много пожгли, очень много. Пепла вон сколько. Золы надо будет собрать. Бочки у меня железные есть. Да я и курам сыплю, и так. У меня еще вон в той куче много золы. Я уже клубнику подсыпала, чеснок, лук под зиму, который сажала. Подсыпала. Вот так. Какая красота. Огонь догорает. Наш котик немножко ожил. Ему сделали укол. Он был у нас сегодня в ветеринарной клинике. У него поставили диагноз лейкоз. На фоне этого разыгралась вирусная инфекция, поднялась высокая температура, он стал хромать на лапку. Вот такие у нас неприятности. За 2-3 дня он должен поправиться. Если не поправится, то выписано лечение, было обследование. Вот так вот наши животные. Ну, села попить чай после этой ветеринарной клиники. Я не могу успокоиться. Неприятно мне это все слышать, и кота жалко мне. Я хоть чай попить. Вот такие дела. Если в течение 2-3 дней не поправится котик, его желательно усыпить, сказали. Жалко мне очень. Он у нас молодой, он у нас породистый котик. Вот все он взял, все от матери. Мать еще когда сказали, еще когда облизывает, как они только родятся, и уже она дает все инфекции, чем сама больная. Вот так.